Сегодня Турция раскрылась окончательно. 20 октября 2021 года, за 2 года до столетия с ее, так сказать, основания Турецкой Республики, Эрдоган, смелый такой вот политик, все планы выложил. Он указал границы, которые он хотел бы иметь, чтобы как бы восстановить планы другого государства, османского. Мы сейчас готовим труд научный, это академики ЛДПР, от Кабула до Стамбула. Вот золотая мечта его, ну и Северная Африка, немного Ливия, кусочек Ливии. Но обострение, естественно, ему выгодно начать с Сирии. Якобы там действуют все еще террористы, это его террористы, он их там на севере пригрел для одной цели, и кусок территории отхватить. Ведь не все знают, что Искендерун город, это в прошлом сирийский Александрийский Санджак, то есть область Александрийская. Сегодня принадлежит Турции, это добрая Франция отдала кусок своей бывшей колонии Сирии. И тут же рядом Идлиб, провинция, где удалось сохранить остатки всех экстремистских группировок, которые боролись против Дамаска, и в будущем Эрдоган будет их использовать для того, чтобы оттеснить сирийских курдов. Потому что в основе у него борьба с курдами. Они и в Сирии, и в Ираке, и в Иране, и в Турции. Самое большое живет их в Турции, 20 миллионов. У них столица Диярбакыр. Вот это задача его. Он должен убрать своего главного врага. 100 лет назад они расправились с армянами. Армян было 6-7 миллионов, теперь там всего 2-3 миллиона в Восточной Армении. А те армяне, которые в Турции, они практически отуречились или давно все уехали. Так вот, задача у него воссоздать большее государство, чем сегодня. А это значит немножко Ливия, немножко Сирия, немножко Ирак, немножко Азербайджан, Туркмения. А щупальца он уже протянул до Афганистана. Даже я не знал, что там, оказывается, есть небольшое количество жителей Афганистана, которые еще остались от той прошлой Османской империи. Афганистан не входил в нее, но и тогда уже он как бы протягивал щупальца, и там часть населения говорит по-турецки. Вот такая его империя. Это на южном направлении. И север. Гагаузы Молдавии, они говорят на турецком языке, часть Молдавии к себе. И Крым, это золотая мечта, чтобы снова там был турецкий флаг. Это Северный Кавказ и Южный Кавказ. Северный Кавказ ведь в Турции черкесов и крымских татар больше, чем в Крыму татар или черкесов на Северном Кавказе. Абхазов больше, чем в Абхазии. Допустим, в Абхазии их 200 тысяч, а в самой Турции 600 тысяч. Поэтому он лелеет мечту направить их всех на родину, как бы возвращение на родину. Соответственно, после этого они там выбрасывают турецкие флаги, как армия-освободительница. А если взять наши народы Северного Кавказа, допустим, карачаево-черкесы. Черкесы, они вынуждены оставаться в Турции, а карачаевцы – это турецкий язык. Кабардино-балкарцы. Кабардинцы – это те, которых тоже царь высылал в Турцию, а балкарский – это турецкий язык. Кумыки – это турецкий язык. Аварцы – это турецкий язык. При царе на Северном Кавказе, как второй язык, кроме русского, преподавался турецкий. Потому что преподавать 30 языков это было немыслимо. Поэтому весь Кавказ говорил, северный я имею в виду, по-русски или по-турецки. И дальше, естественно, мечта золотая Каспий. Это тоже ведь полморя можно отхватить. С этой стороны Азербайджан, с другой Туркмения, да и Казахстан. Да, русским-то останется одна Астрахань. Так Астрахань это бывшее Астраханское ханство. Это же звучит сегодня по-турецки. Мы не стали на русский язык переводить. Астракан. Астракан это в чистом виде турецкое слово. Это бывшее Астраханское ханство, которое Петр... Владимир Ильич, но если Эрдоган мыслит категориями Османской империи, то тогда можно вспомнить, что он и Иерусалим считает своим городом, и что там территория такого размера, что мало не покажется. Он никогда это не получит. Но мечтать-то хочется. И для этих мечтаний есть исторические карты, учебники. Возьмите Балканы. 500 лет были под османским игом. 500. И София, и Белград, и Скопье, и все Балканы. Все полностью были. И он доходил до Вены.
просто уже выдохся, и уже европейцы смогли это мобилизовать и поляков, и русских, и Вену взять не допустили. Хотя в Вене до сих пор пьют кофе по-турецки. Своего венского кофе у них нету. Поэтому это же блестящая эпоха была, как Чингисхан. Это же территория была больше, чем когда-либо. Такой империи не было по территории. От океана Тихого до Атлантического практически. Все это. И убито было 40 миллионов человек. Поэтому он любит это дело. Это такая великая история. На самом деле, что это такое? Это кочевники, жившие под Ташкентом и Ашхабадом. И там действительно шло изменение климата. Страшная засуха. Там вот эти все пустыни, Каракум и прочее, все осталось с тех времен. Пастбища все выгорели. Чем кормить народ? Как монголы сели на лошадей и по северо-востоку погнали туда, в Европу, покорив русские княжества. Этот пошел южным маршрутом. Вот возьмите у нас сегодня газовый поток. Северный поток 1, северный поток 2. Голубой поток в Турцию, южный поток, турецкий поток через Турцию. Это как бы такой символический. В свое время конница монгольская шла по северному маршруту, а потом турецкая по южному. Если мы газом продаем газ дешевле, чем он стоит сегодня на бирже, то турки кровью покорили все народы Южной Европы. Все абсолютно. Это у них в памяти осталось. А ненависть к русским, потому что 12 войн все проигрывали, все до единой. Если взять доблесть турецкой армии, то весь 20 век она проигрывала ни одной победы. Первая мировая проигрыш, Вторая мировая сиделась в казармах, испугавших совершить хоть одно боевое действие. Поэтому никакой истории боевой доблести нету. Ну и Эрдоган вынужден это делать. Почему? У него часть офицеров сидит в армии. И он боится, что в конце концов они восстанут. Потому что они слишком много офицеров находятся в заключении. В тюрьмах, да. В тюрьмах сидят. А я что сказал? В армии. Ой, в смысле в тюрьмах. Офицеры в тюрьмах. А те, кто в армии, офицеры турецкие, у них скрытое чувство солидарности. Они с удовольствием готовы освободить своих товарищей из всех тюрем Турции и вместе свергнуть Эрдогана. Вот здесь опыт богатейший. С 50-го года армия каждые 10 лет совершала переворот, вешала или просто расстреливала бывшего президента, премьер-министра, 2 года заморозки, потом снова демократия. Это, кстати, хороший урок для некоторых стран. Когда невозможно справиться с анархией, то вправе страна запрещать деятельность всех партий, всех распускать на 2 года, не навечно. А потом разрешается, кроме тех, кто возглавляли партии до очередного военного переворота. Поэтому там всегда сменяемость есть и партии по названиям, и лидеров партий. Там нету такой, чтобы сидел один и тот же 30-40 лет и, так сказать, создавал ситуацию, которая угрожает и Турции, и гражданам Турции. Поэтому это вот 20 октября символически.